Есть женщины в русских селениях, спокойную важностью лиц, с красивой силой в движениях, с походкой, со взглядом цариц. Их разве слепой не заметит, а зрячий о них говорит, пройдет, словно солнце ослепит, посмотрит, рублем подарит. Идут они той же дорогой, какой весь народ наш идет. И грязь обстановку убогой не липнет к ним словно. Цветет, красавица, миру на диво, румяна, стройна, высока, во всякой одежде красива, ко всякой работе ловка. И голод, и холод выносит, всегда терпеливо равна. Я видывал, как она косит, что взмах, то готова копна.